не испугались. А так они вообще прыгали, вот не здесь над ними. Глубина мелкая, тебе о чем. Когда отлив, когда прилив, то глубоко. Мне дискомфортно, я боюсь. Я за веревку, ноги на веревку цепляю, чтобы меня не относила. И мешаю не торгуюсь. Ясно? Я тебе говорю. Берите маски, идите вдвоем. Слушай, я камеру не...